Прийшов до мене вранці, приніс мені сніданок, щоб я його з'їв, а я в тобі сижу. Мене не загрібає, а може, загрібає, цього ніхто не знає. нам лопата надо. Сейчас лебедя будем делать большого. Так, лопата надо, снегу надо. Мы объединение жильцов многоквартирных домов. Пять лет мы же объединение жильцов многоквартирных домов. Мы не только все говорят в Европу идем, в Европу, а мы же к ней пришли в Европе мы живем. Я вам сейчас заведу вас в подъезды, посмотрите, как мы живем. У нас цветы, у нас коврики лежат, чистота. Мы не только живем цивилизованно, как говорится, как в Европе. У нас акустические выключатели света. На этом мы экономим ежемесячно тысячу киловатт по лестничным клеткам. Тысячу киловатт. Мы не только живем в чистоте, в порядке, в культуре, а мы еще и умеем отдыхать вместе с детьми. Вот вчера вечером это было 30 числа. Сегодня утром повыходили наши активисты, мужчины, женщины, с детьми повыходили все. И сделали вот такое вот сооружение. Вот, такое сооружение. И за ночь, обычно за ночь это все бомбится, знаете как. Бьется это, но у нас уже приучены. И вчера некоторые вот напротив, кто живет подъездом, люди увидели, что тут молодежь, подростки уже приходили и начинают ногой бить. Им сделали замечание, они ушли культурно. И все это сооружение осталось на настоящее время. Мы хотели показать, что э, все-таки ОСББ, дома, которые э, сделали себе ОСББ, они живут в цивилизованном э, мире, в чистоте, в порядке. Их умеют отдыхать. И мы хотим показать, что 1 апреля на, как говорится, завтра уже, 1 апреля. А вот такой снег выпал. И вот такие мероприятия, которые мы проводим здесь вот у нас, в нашем доме. Маленький снеговик Пришел в меня в Принес мне снедано Чтобы я его съел А я с тобой сижу